Он был старше ее, она была хороша. В ее маленьком теле гостила душа. Они ходили вдвоем, они не ссорились по мелочам. И все вокруг говорили, чем не муж и жена. И лишь одна ерунда его сводила с ума. Он любил ее, она любила летать по ночам. Он страдал, если за окном темно. Он не спал, на ночь запирал окно. За свою короткую карьеру в кино малоизвестная в своей стране французская и европейская знаменитость, заявленная как литовская актриса, русская Катя Голубева 4 раза представляла свои фильмы на Каннском фестивале.